Ты позвала меня к себе домой, сказав, что предки явятся не скоро. Я пришел цветами. Ну и с тортом уверены, что вечер будет мой. А ты с улыбкой легкой на губах взяла магнитофонные кассеты. Я думал, будут танцы, то, да это. Но ты сказала, пусть играет бах. И зазвучал торжественный хорал. За ним второй, и третий, и четвертый. Тот бах, наверное, был пацан упертый. Он три часа без Продыха играл Но тут Твои родители пришли И я, увы Остался На мели Здрасте вам! Мама, не хмелюся Не борись На меня уважно Тато, подивись Хочешь, чем?